Зараз ми поговоримо на тему, яка стосується кожного з нас. Бо всі ми без виключення бачимо сни. Але не всі пам'ятаємо, і в кожному сні підсвідомість розмовляє з нами і дає підказку, у якому напрямку розвиватись та який ресурс для вирішення проблем у нас є. Так стверджує наша гостя, яка нам розкриє деякі секрети психології сновидінь. У нас в гостях Оксана Чартарейська, психолог, спеціаліст зі сновидінь, коуч та сертифіцирований бізнес-тренер. Я вас дуже рада вітати в нашій студії знову. Доброго утро з особливо цікавою темою, яка стосується всіх, скажіть, як сталося, що ви почали працювати зі сновидіннями і зрозуміли, що це може бути важлива частина терапевтичної практики? Я занималась психологией, получала образование и в том числе в Москве проходила образовательную программу повышения квалификации для терапевтов и возник вопрос о сновидениях. Сначала у меня было немножко недоумение, то есть к снам я относилась, честно говоря, несерьезно. И только потом, через некоторое время, как бы когда мы в группе, как бы кроме теории, начали заниматься практическими занятиями, начали приходить инсайты, что действительно через сны можно полностью гармонизировать свою жизнь, исцелиться от многих заболеваний да, и вообще не притягивать в свою жизнь, заболевания и неприятности. Це дійсно якась для когось, я думаю, революційна думка, тому що взагалі вважається, що сновидіння це або наш мозок так захищається від надлишку інформації, або це просто така творчість нічна. Або люди думають, що це обов'язково треба подивитись у сонник. Що таке сновидіння, як ви вважаєте, на вашу думку? При і толкаванні сна ми не пользуємося. сонниками. И мы предлагаем людям делать свои блокнотики, в которые записывать, зарисовывать сны, ну хотя бы для начала, для того, чтобы создать свой личный сонник. Потому что если, например, сейчас поставить кус сирени и попросить каждого высказаться, каждый будет говорить о своем о том что он чувствует, когда смотрит на эту сирень. И каждый человек он индивидуален. Нельзя всех под одну гребенку. И есть еще такой нюанс: сонники составлялись, особенно народные сонники, очень давно. И естественно, что там даже если были какие-то моменты, которые были общие для каких-то групп населения, то это было актуально в тот период времени, когда это происходило. Поэтому ну, мы не пользуемся сонниками и предлагаем самостоятельно создавать свои сонники. Яка природа сновидений на вашу думку в угу. Когда мы рассматриваем сновидения, мы начинаем рассматривать вот есть обусловленная реальность, в которой мы проживаем наш физический мир. Дальше идет то, что нам, мы называем dreamland, да? страна грез или стана, страна снов, и уже еще ниже идет как бы вот то, что мы называем недуальность или таковость. И когда мы рассматриваем сон, мы рассматриваем его в контексте и дневной реальности, и глубинного вот этого состояния недуальности, которое в разных традициях ну, называется по-разному: где-то дау, где-то дыв, где-то мир духов, где-то там Бог, Яхве, Аллах, иеговы То есть в каждой традиции это будет по-своему, но при этом это глубинное сущностное состояние. И когда мы говорим о нашей реальности, она возникает сновидений. И при этом есть вот тот, кто создатель сновидения. Поэтому, если мы обучаемся расшифровывать сны, мы можем как бы понимать, что нас в ближайшее время ожидает, и как будет складываться наша жизнь. И очень хорошие сновидцы умеют даже создавать да, стратегию своей жизни и жить той жизнью, которая действительно для них важна, а не так, как получится. Ось у вас есть клуб сновидцев. Если человек, ну, как я вважаю, клуб сновидцев, Перша думка, яка виникає, там вчать розгадувати сни або вчать свідомим сновидінням. Розкажіть все ж таки про ваш клуб, що ви там робите взагалі? У нас каждую среду с 18.30 до 21.30 три часа происходит занятие действительно на клубе сновидцев. Мы еще называем эту образовательную программу Dreams Code, поскольку там 30 тем, 30 занятий, после которых потом выдается сертификат. И при этом за 30 занятий человек действительно проходит очень много теоретического материала, очень много практики. И если при этом он еще каждое утро просыпаясь, уделяет 15-20 минут проработки своего ночного сновидения, или же, если не помнит сюжета, то ощущения после этого сновидения, то он полностью гармонизирует свое пространство, свою жизнь и при этом избавляется от заболеваний, в том числе и хронических заболеваний. Очень много как бы у нас случаев, когда действительно проходят хронические заболевания, особенно после темы проработки детских снов. А вообще, какие бывают виды сновидений и как вы с ними работаете? Бывают <свят> очень много видов сновидений. Давайте я вот некоторые такие самые актуальные назову. Бытовые, кармические, кошмарные сны, тоже очень интересная тема. Сны инициации, сны уроки, инкубационные сны, когда человек загадывает, и он планирует, думает о каком-то вопросе, ну вот как инкубационный период проходит, через некоторое время действительно снится сон, в котором есть разгадка. Есть сны визиты, сны вещи, вещи сны о будущем. Есть сны, там где мы работаем с серьезными такими архетипами, как отрицательными, так и положительными. Ось ви почали говорити про дитячі сни. Що вони зараз дорослій людині можуть дати, якщо вона пам'ятає свій дитячий сон? Що там закладено? На самом деле все наши хронические заболевания идут из непроработанных детских снов. Поэтому если у меня есть студенты, у которых есть детки, они сразу же начинают в своей семье применять те методики, которые я даю на занятиях при работе, ну, как бы, когда ребеночек просыпается, и если вдруг приснился кошмарный сон, потому что кошмарный сон – это уже когда сновидец очень хорошо так стучит. Да? То есть давайте начнем с того, что вот создатель сновидения, глубинное состояние, оно всегда дает вот ту энергию, которая человеку сейчас необходима в жизни. И это проявляется потом вот на уровне сна. Если человек э, понимает язык сновидения и вот эту энергию запускает в обусловленную реальность, все хорошо. Но в большинстве случаев люди не умеют как бы, понимать сновидение, толковать сновидение. Поэтому у нас сейчас на планете около больше, чем 50% людей э, устройства сна, да, то есть или не снится сон, или же плохо спят, или не могут уснуть, поэтому фармацевтика в этом плане процветает. И в результате, когда человек не пускает эту энергию в обусловленную реальность, то есть начинаются или неприятности, или же заболевания. И когда ребеночек снится, а вот где-то с 7 до 9 лет, пик вот этих кошмарных снов у ребеночка, там такой переходной как бы по возрастной психологии период. И если не поддержать ребеночка с выпуском вот той энергии, которая прорывается через кошмарные сны, экологично, да, потому что может выход быть и не экологичным. Мы обучаем так, чтобы человек был корректный, работая со сном по отношению к себе и по отношению к своему окружению, потому что энергия может выйти разными способами. И когда прорабатывают с ребеночком, и он и энергию выпускает, и при этом экологию соблюдает, все нормально, его психика нормализуется, и он уже не заболевает какими-то хроническими заболеваниями, у него как бы на уровне физики все нормально со здоровьем. Если же не прорабатываются это сны, нету как бы даже в доме бабушек добросердечных, которые хотя бы выслушают ребеночка, что ему приснилось, они будут отмахиваться. Вот это сон, это несерьезно, то есть давай лучше займемся серьезными какими-то вопросами, то естественно, что непроработанные детские сны, они сначала вызывают одно заболевание, если не уделять опять внимания сновидениям, это усугубляется, усугубляется, и через какое-то время ну, это проявляется в виде ну, какого-то хронического заболевания. То есть, если в взрослом состоянии человек все-таки помнит добрый свой сон и і... Працює над ним uh -huh. разом с вами, например, то она может избавиться назавжди от этого хронического Конечно. Uh, некоторых происходит это за 2-3 сеанса, некоторым нужно немножечко больше, ну, в зависимости от того, насколько готова психика человека, его уровень развития души. Потому что работа с основанием – это духовная практика. И мы рассматриваем как бы не только сюжетную линию, мы больше рассматриваем как бы те чувства и ощущения, которые у человека идут, когда он э, говорит о своем сне, когда он проговаривает. И мы работаем с вот этими ощущениями, и с проживанием сна. Когда человек не мозгами, а вот внутренним ощущением проживет свой сон, вот тогда происходят изменения. Скажите, некоторые люди, они говорят, что они вообще не видят снов. Чи... В них бывают только сны. Что вы можете сказать про таких людей? Было очень много исследований на эту тему, и уже учеными сомнологами доказано, что сны снятся абсолютно всем. Сны снятся где-то от 8 до 15, иногда 20 снов за ночь. И при этом люди помнят только последний сон. Поэтому в том числе и вещи и сны тоже нам снятся каждый, каждую ночь, но мы из-за того, что оно внутри как бы не всегда как бы помним. И э, если говорить о людях, которые заявляют о том, что им не снятся сны, то это всего лишь защитная реакция психики. Э, Какое-то время человеку что-то снилось и ему нужно было что-то с этим делать, ну как правило проживать то, что приснилось про поскольку у человека не отработан навык, а деткам очень часто в детстве наоборот даже ограничивают, говорят, не нужно чувствовать, не нужно ощущать, давай мы займемся вот логикой, то у человека не отработан просто навык проживания сновидения. Из этого идет как следствие блокировка и человек не видит сюжета сна. При этом сон однозначно ему снится, есть э, быстрая фаза движения глаз, по которой можно определиться, действительно снится или не снится что-то человеку. Не снится может быть только 2% из всех 100% людей, и только потому что их такая физиология. Да? нет вот этого на физике проявленного быстрого движения глаз. Все остальные, с ними все хорошо, им все снится. Вопрос заключается в том, что когда человек начинает ходить на клуб сновидцев, через некоторое время сон восстанавливается. Или через одно занятие, или через пару занятий человек опять начинает видеть сны. А если человек говорит, что я кольоровых снов не вижу, только как чорнобіль, это что может означать? Що, Что-то тоже блокирует человека, mm -hmm, Конечно, это тоже блокировка. Помните, что в снах нет такой сильной дуальности, как вот в нашем физическом мире. Там практически то же самое, только намного легче. Но для того, чтобы вам оказаться в комнате, вы не открываете дверь, вы просто попадаете в эту комнату. Для того, чтобы вам оказаться на вершине горы, то то есть раз я уже на вершине горы. То есть в снах все намного легче. Да? В жизни мы все любим усложнять. И когда нам снятся какие-то сны, нужно сразу же начинать, кроме того, что интерпретация через сюжетную линию, как это соотносится сейчас с тем, что у меня происходит в жизни, следующий уровень расшифровки сна, какие ощущения я получаю. И искать в этом сне энергетические моменты. и обучаться, так да, вот как мы обучались там писать азбуки, э, тут то тоже обучаться ощущать, э, прислушиваться к своему внутреннему состоянию, к своим телесным симптомам, э, вот то, что происходило во сне. Что я чувствую после этого, да? То есть, или же там были какие-то неприятные кошмарные моменты, у человека возник страх, да? Или же там были некорректное поведение и у человека возникло состояние обиды, ощущение обиды. И дальше уже работать с этим симптомом, дальше уже разворачивать этот симптом. И если классическая психология обычно говорит забудь, не помни об этом, да? Вот давайте я вообще шпилькой буду колоть и при этом говорить не не помни об этом, да? То есть не реагируй на это, оставайся спокойной. Естественно, что нужно, если есть проблемный материал, с ним нужно работать. И если есть кошмарный сон, то вместо того, чтобы просить человека забыть об этом сне, важно все-таки со специалистом в замедленном варианте прожить этот сон, сначала проговорить, потом проощущать его и выйти на тот ресурс, который заложен в этом сне, потому что любой сон он несет ресурс. Это наш друг и союзник, который каждую ночь к нам приходит, и он с радостью готов нам дать то, что нам сейчас крайне необходимо в жизни. Но мы вот немножко так вот отнекиваемся. Ну мне это не надо, да, не надо. И из-за того, что не надо, не надо, это идет усугубление, и как следствие ну, какое-то заболевание или притягивание некорректной ситуации, потому что мы не можем не проживать. Мы все равно проживем это ощущение, или же Асознана чи неосознанно, осознана, ну, не завжди коректної ситуації, не завжди екологічних людей. Часто кажуть люди, що вони все ж таки деякі сни бачать багато разів. Тобто, може, це з дитинства, може, з деякого періоду, але повторюється один і той самий сон. Що таким чином наш творець хоче сказати? То, что вы назвали, мы называем рецидивные сны, то есть сны, которые время от времени повторяются. И это говорит о том, что сновидец, ему важно дать какую-то энергию, какое-то ощущение, какую-то информацию. И он стучится, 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 стучится. Если мы не реагируем, это как следствие может быть или блокировка снов, или же наступают какие-то отрицательные события в нашей жизни. То есть таким снам нужно быть очень внимательным, нужно прислушиваться. И нужно понимать, это кошмарный сон или это вещий сон. В этом разобраться можно только, когда человек начинает вести дневник сновидения и начинает ощущать вкус сна. Да? Ведь может быть суп грибной, может быть суп гороховый, суп харчо, суп как бы гречки, из гречки. То есть у каждого да, это вроде бы все как бы вот бульон, да, но и при этом у каждого супа будет свой вкус, привкус. Да? Вот у каждого сна тоже есть свой вкус. И нужно просто вот включать свою чувствительность и начинать чувствовать, о чем этот сон. Да? Вот друг-союзник пришел, что он хочет подсказать? Как он хочет меня сейчас поддержать, помочь. Зачем? Да? То есть ради чего он создал вот такое сновидение с такими символами, с такими вот героями сна, с как, такими качествами? И что мне сейчас важно в свою жизнь привнести? А что в вашем не вообще, вещий сон? якими а характеристиками вы, Вину, mm -hmm. Вещи и сны – это большая тема, Нам, у нас как бы на клубе посвящено целое занятие, и при этом, э, почему снятся вещи и сны? Э, вещи и сны снятся э, в двух вариациях. Первое, когда э, мы ничего не можем изменить, и просто нам нужно принять то, что есть. Да, то есть и принять, смириться и быть готовыми к чему-то. И второе, вещи если снятся, когда подсказка, то есть что можно поменять. Если снится, что где-то идет кораблекрушение, у меня дома лежит как бы билет да, на корабль, то, может быть, его нужно набраться смелости, решительности и сдать этот билет, да, прислушаться к своему внутреннему состоянию. То есть это подсказка для того, чтобы мы могли что-то предпринять. И вещи сны, как правило, всегда, ну, 80% это со знаком минус. То есть они обычно ну, только очень редко, ну как бы о чем-то там таком положительном. То есть если приходят такие сны, то они о чем-то предупреждают, к чему-то человека готовят. Ну, в трансперсональной терапии нет понятия хорошо и плохо. Персональная терапевт старается уйти от состояния дуальности, и то, что происходит, просто называют процессом. Вот с человеком в ближайшее время будет происходить такой процесс. Как его поддержать? Скажіть, яким людям це найбільш актуально, найбільш корисно займатися своїми сновидіннями? Mm -hmm. Кому буде цікавий ваш клуб сновидців, по-перше, в більшості випадків це цікаво для професіоналів, тобто для людей, які працюють з людьми, тобто це психологи, терапевти. Они действительно от і удовольствие від роботи, і знания и і практики і одразу ці знання при роботі зі своїми клієнтами. Педагоги, очень важно как бы родителям, как бы занимаясь как бы воспитанием детей, знать эти нюансы, все, что связано с детскими сновидениями и как самостоятельно как бы корректировать, производить вот экологичную корректировку. Руководители, люди, которые работают с людьми. Моя учитель говорила такую фразу «Расскажите мне ваш сон, и я у вас буду знать все». Дякую. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви полюбляєте особливо працювати з кошмарами. Чому? Дійсно, да, я дуже люблю працювати з кошмарними снами. Там... очень много энергии, это очень вкусные сны. И э, очень часто бывает, что когда человек в состоянии депрессии, то нужно провести там 3, 5, 7, 10 сессий для того, чтобы поднялся проблемный материал, и чтобы можно было хорошо, качественно с человеком работать. А, но когда человеку снится кошмарный сон, вот здесь вот замечательно, потому что это сокращает количество сессий, при которых у человека происходят какие-то изменения. То, что мы называем переход во вторичный процесс. Поэтому действительно нужно воспользоваться тем, что есть кошмарный сон и работая с ним, как бы быстрее и качественнее помочь человеку произвести какую-то внутреннюю трансформацию и приблизить его как бы каким-то новым возможностям, новым как бы проектам в жизни, тобто которые люд... действительно вот, да, важны для людина человека. Людина с кошмаром вона готова. Да? просто, просто в обществе шаг. немножко отрицательное отношение к кошмарным с нам, хотя на самом деле любой символ, который нам снится в виде кошмара, там монстра, ведьма, колдун, вампир, то есть на самом деле в этом образе сновидец заложил очень большой ресурс. Он до этого давал более такие неэнергетичные сны с не такими сильными символами, подсказывая, подсказывая. Но когда мы его уже достали своим непониманием, он дает кошмар для того, чтобы мы уже ярко могли это прочувствовать. Чи був якийсь сон, який вас особливо вразив, чи вам було особливо цікаво з ним працювати, якийсь показовий? Ну, як приклад, Снова на самом деле очень большое количество. Я действительно очень люблю работать со сновидениями, потому что самый максимальный и легкий эффект, когда вот человек действительно занимается и обучается своим, как бы, работе со своими сновидениями. И к клубу сновидцев нужно относиться вот как к курсу вождения. Вы приходите, и вам дают теорию, практику, занимаются с вами. Через какое-то время вы можете уже садиться за руль и водить машиной. Да? То есть точно так же, если человек обучается работе со сновидениями, то он обучается вот как управлять своей жизнью, да, то есть садиться за руль и вести свою машину. Поэтому, естественно, что каждому человеку важно обучиться работать со своими как бы, сновидениями. И тогда человеку, помните, 15-20 минут утром стоит этому уделить внимание, и потом сокращаются расходы на больничные, на лекарства, на работу, ну, я сейчас скажу, может быть, немножко такую жесткую вещь, на работу с терапевтами, психологами. Да? Так же, как если исчезнет преступность, адвокаты останутся без работы, точно так же, если исчезнут больные люди, психологи, терапевты тоже останутся без работы. Ну все ж таки, приклад такого сна, какой вам был втякал, с которым вы работали? Хорошо. Угу. Действительно, очень был интересный сон, когда человеку снился сукуп. Ну, сукуп это женское проявление дьявола, и то есть более такого сексуального характера. И когда мы начинали с человеком работать, конечно, было сразу отторжение, то есть непринятие ситуации. Нет, это вот что-то, что как бы пытается войти в мою жизнь. Если человек не готов, он, естественно, будет отрицать. Когда человек ходит на клуб советцев, у него появляется осознавание, что все, что снится мне во сне, это все я. И на самом деле любой кошмар, который нам снится во сне, это Та часть меня, которую я пока не принимаю в себе. То есть это не значит, что становиться каким-то монстром или сукубом. Качество, ощущение. То есть э, те качества, которые есть в этого отрицательного персонажа сна, э, я в себе блокирую. Я не разрешаю проявлять. И как следствие, когда работаем с человеком, э, если человек готов, просим... Стать этим образом. Да? Но бывает так, что у человек, человека очень сильный страх, и он закрывается, он говорит: Нет, я не готов, я ни в коем случае не буду становиться этим образом. Хорошо, если человек не готов становиться этим образом, следующее, что предлагается, хорошо, ощущение. Что ты ощущаешь, когда тебе снится вот этот символ? Да? Вот этот архетип такой. Чоловік може э, сказати, а мне, я нічого не ощущаю. Може бути страх назвати. Да? E, І не потрібно придиратися чоловіку, тому що ну, просто люди не обучені відчувати. Скажіть, як могли б наші телеглядачі, ось так тезісно, кратко, що зробити, щоб наблизитись до цієї чутливості, до снів? Що вони можуть, яку техніку? Ось вони пробудились вранці. как попрацювати со своим сновидением? Почать хотя бы. Угу. Ну, конечно, если они хотят научиться качественно работать, то могут приходить к нам на клуб «Сновидцы», в соцсетях найти как бы нас. Если же они хотят уже, вот, начиная там с сегодняшнего дня заниматься, ну, если очень-очень кратенько, да, человек проснулся, он помнит сюжет сна. Сначала сопоставить, как этот сюжет сна соотносится с тем, что у меня происходит в жизни. Всегда будут как бы какие-то пересечения, что-то будет как бы очень близко второй уровень проработки сна какой образ во сне меня задел да, где есть триггер то есть на что я отреагировал где есть энергия где больше если несколько образов то среди этих образов в каком образе больше всего или в какой ситуации да и дальше уже того что снится человеку становиться этим образом или же усиливать то ощущение, которое вызывает этот образ, да? и становиться той энергией, которая идет через это ощущение. Ну, если уже очень опытная становиться, становиться создателем этой энергии, которую дает как бы сновидец, и начинать как бы интегрировать и осознавать, как поменяется моя жизнь, если этой энергии станет чуть-чуть больше. Для начала хотя бы чуть-чуть больше в моей жизни. Потом по чуть-чуть каждый сон будет этот канал усиливать, усиливать. И естественно, когда происходят такие трансформации, изменения, личность начинает расти. То есть сила духа увеличивается. Просто кто-то может утро потратить на то, чтобы побыть в медитации, почитать молитву. То есть у каждого свои как бы, запускающие механизмы для того, чтобы день прошел успешно. Мы предлагаем начать утро с того, чтобы просто поосознавать свой сон и запустить в этот день ту энергию, которую этот сон несет. И тогда действительно день будет проходить так, как важно человеку. Дуже вам дякую, что пришли до нас такую интересную тему. Нагадаю нашем телеглядачам. У нас в студии была Оксана Чарторийська, психолог, специалист зі день», коуч, сертифіцирований бізнес-тренер.